сада, Людмила с воплем призывает, с холмов утес открывает, и вдруг нечаянный удар с княжны невидимой сбивает прощальный черномородар. Волшебство вмиг исчезло сила. В сетях открылась Людмила, не веря сам своим очам, нежданным счастьем упоенный наш Витязь падает к ногам. Своей подруге верной, незабвенной, целует руки, сети рвет, любви и восторга слезы льет, зовет ее. Но дева дремлет, Руслан с ее не сводит глаз, и утерзает вновь кручина. Но вдруг знакомый слышит глаз, глаз добродетельного Фина. Мужайся, князь, в обратный путь ступай со спящей любви. Напомни сердце новой силы, любви и чести верен будь. Небесный гром на зло опять, и воцарится тишина, и в светлом Киеве княжна перед Владимиром поставлена от очарованных снах.